Михалко. Я сейчас нахожусь в Центре социальных услуг, на том объекте, который был определен и выбран местным сообществом села Бежгёз, а также местными органами власти для реконструкции здания бывшей начальной школы, для того, чтобы в этом здании находился центр, о котором я выше сказал. Данный объект был передан в ведение того экономического агента, который выбрал согласно конкурса, который проводил исполнительный комитет Гагаузии по реконструкции данного здания и выполнению ряда работ. В этом центре социальных услуг предполагалось иметь наличие социальную столовую вместе с кухней, предполагалось иметь социальные прачечные, а также социальные, представлять населению пожилого возраста банные услуги, а также есть здесь 24 койки для временного размещения людей, которые временно потеряли трудоспособность передвигаться или также остались без попечения родных и близких. Это центр временного содержания. Предполагалось, чтобы в процессе завершения данного проекта предполагалось и также дальше наращивать ряд социальных услуг, которые необходимы для оказания именно населению пожилого возраста данного села. Данный объект был передан в марте 2019 года, когда был завершен тендер, и предполагалось, что до конца 2019 года проектно-сметная документация и те работы, которые были оговорены в проекте, они будут выполнены, они будут в конце года предоставлены нам. Однако же и в марте 2020 года в результате проведения анализа, инспектирования данный объект не был завершен, и в акте, не подписанном ни исполнительным комитетом, ни местным органам власти, указано, что работы не завершены. Насколько нам известно, летом 2020 года регион отрапортовал о том, что программа САРТ на территории Гагаузии завершилась с перечнем всех проектов. По нашей информации, все финансовые обязательства перед экономическим агентом, а также который выполнял работу, но не завершил, а также финансовые обязательства Европейского Союза перед Республикой Молдова выполнены. Однако же, согласно тех соглашений, еще целый год прошел, и данный объект так и не передан примарии села Бежгёз со стороны исполнительного комитета. Мы неоднократно письменно обращались на имя исполнительного комитета, на имя тех людей, которые администрировали данный проект. По итогам завершения данного проекта, это здание должно было нам передано быть местным органам власти. Местный совет уже второй год закладывает в бюджете финансовые средства для обеспечения штата работы этого центра. Центр должен был быть открыт еще год назад. Финансирование есть, но мы никак не можем набрать штаты, потому что есть проволочки в передаче этого здания. Мы неоднократно, еще раз повторюсь, писали. У нас, у нашего сообщества создается впечатление, что исполнительный комитет умышленно затягивает передачу данного объекта, просто-напросто издевается над местным сообществом. Я, как примар населенного пункта, обращаюсь к вам напрямую. Я прошу вашего оперативного вмешательства по передаче данного объекта нам, так как все работы, которые вы здесь видите, сделано здесь многое, осталось мало, но их надо завершить и передать в ведение местного сообщества. Я прошу вашего оперативного вмешательства для того, чтобы этот объект в конце концов нашел своего дальнейшего администратора, и чтобы мы оперативно, а не затягивая годами, смогли начать в конце концов оказывать те социальные услуги той категории населения, которая в настоящее время является самым уязвимым.